Так, там часы, да, тикают? Кто летит? 41-й? 42-й? 41-й. 41-й. 02, взлет разрешаю, зона номер 2. Вторая зона разрешения. Поехали. Держим. Вот. Вода. Это не я держу, это ветер поставит. Понял. Ну, как едешь ты сегодня? Нет, зачем ты лезешь наверх? Ну отдай камеру тебя. Ножкой, вот, смотри. Раз. Оп. Все. Все на месте. Работаем. Да, Давид, будь здоров. Вот только педалями можно ведь и лететь. Можно лететь. По крену надо немножко работать. Скорость 90. Осмотрелись. Где у нас аэродром? Площадка сзади. Сзади справа. Слева. Да, слева под 90. Да, вот. Так, нипота у нас сегодня, да? Класс вообще. Так, и посмотрим, как у нас все. Сейчас мы идем против ветра. Практически стоим. Да? Сказка вообще.
Да, как на месте стоим. Ну, елки-палки, батарея разрядилась, нахуй. На телефоне? А, на этом? Ну ладно, потом снять. Пейзаж такой. Шикарно. Редко бывает, что плане вышел уже шутки. Ну, я надеюсь, видео получится, потом скину. Ну, давай смотри сам. Пилотируй так, чтобы у нас всегда мы пришли на аэродром. Ну, я тогда предлагаю. Третий разворот у нас где будет? За спиной ровно. За спиной. Третий разворот будет за спиной. Видишь, как ветер тащит? Право потащил, потер. А мы сейчас где-то на третьем и будем крутиться. Ну, получается, да, вот там придумал. Ну, мы крутились где-то в районе озера. Потом развернулись, мостак дунуло. Ага. Да, по ветру нас несет, как истребитель. Да. Ну, сейчас на буксировке ты пилотировал процентов на 95. Серьезно? Да. Я только хватался, вот раза 3 я хватался. Ну, чуть-чуть еще подталкивал. И то со страха. Ну, чуть-чуть, буквально. Я абсолютно не хотел, просто пилотировал ты. Ну, приятно. Так что получается уже. Вот под 45 примерно, да? Да, просто. Подъемчик пошел какой-то, или кажется? Или за счет инерции? О. Разворот вот поле, вот там 2 пятна. Да. Вот восьмерка, вот там Ага. третий разворот. Ну, она сейчас, я чувствую, немножко снесет туда. Я предлагаю... Уже несет. Пройди. Да, я вперед сейчас чуть-чуть пройду. Аккуратненько. Поставим сейчас. Попробуем по метру поставить снижение. Ну, я просто немножко понял, как с педалями работать. И, наверное, здесь и... Ну вот, с педалью начал работать, начал получаться. Да. Размах большой, он инертный, без педали здесь делать нечего. Ну, вот примерно так против ветра поставили, да? Да. Ну, мы практически стоим. Потому что ветер дует 100 км в час. На высоте 108 км в час ветер дует. И у нас 90. Ага. У нас зона 600 метров, да, и выходим.
Ну положено 600 метров, так как у нас зона здесь рядышком. Мы можем по ним. Да. Ну что, давайте это. Что? Один. Что давай? Одну спиральку, говорю, и домой. Ну смотри, рассчитывай, чтобы нам прийти на третий разворот, доска была метров 250. А, так у нас что тогда запас хороший. У нас хороший запас. Ну как нас по ветру туда? Дубасит. А здесь начинает уже потихоньку подрабатывать. Ну, болтает за счет рельефа. Ветер отгибает рельеф, Ага. получается шишки воздушные. У нас он набалтывает. О, как понесло. А, кстати, даже чувствуется, как он ветру сопротивляется. Привет. Владимир Павлович, там, чтобы ее прикрепить, надо нажать сначала на кнопку, чтобы воздух-то весь вышел. Нам бы самое главное посадку заснять. Сначала на кнопку нажимаем, а потом этой штучкой вдавливаем. Подворачивай к третьему. Ну, давайте справа так. Справа спиралью. Поддуло. Ну, может, сейчас к третьему пройти, там попутно. Нет, только один. Второй заход. Это делайте так, третий разворот на 200 метров. Вот он 2 пятна, вот, восьмерка. Тут вот третий разворот. Ну что, спираль или домой? Ну, сейчас подойди к третьему. Он же не под нами. Спиральку выполнить. Давай спиральку. Карватки просто. Выполнение дорога. Карватки просто. Давай, давай, давай. Вот так иди. Ага. Вот так дует, да? Давай скорость 90. Это потеряем. Ногами, ногами, ногами. Ногами всегда.
На 4-й где? А вот впереди. Вот здесь вот. Да. Ошибки 4-й. Заходи на полосе. Он сейчас сдует. Затылочку выпускаем. Так. 41 посадку разрешаю, ветер 280-10. Понял, здесь есть. Так, смотри. Давай заходим по полосе. Ага. По полосе. Руку на интерцептора. Только держим. И смотри, вот сейчас мы планируем точку выравнивания. Вот Ну. она уходит под нас, значит мы идем с перелетом. Ага. Выпускаем интерцепторы. Ага. Хватит. Ладно, мы собираем. Смотрим дальше, куда мы идем. Скорость или нет? Идем на точку. Вот идем. На что идем? Вот у нас скорость вентилятора. Держим. Хрена. Вот плавно начинаем выравнивать. Вот высота. Ага. И добираем. Вот он садится, добираем. Вот. Чуть. Нет. Не надо? Прокатиться маленько. Чуть-чуть грубовато. Давайте нормально. Так. Видишь, что вот на посадке болтает так, что тут сам не разберешь. Так ведь? Да, это уж точно. Поэтому посадку сейчас учить посадку.